Мы снова с вами, у нас уже есть гість. А, і за традицією я б могла довго говорити, довго представляти гості, але не буду. У нас, тринічна, <реш> а, у нас у гостях уже є а, гість: це психолог Альбіна Печена. Доброго ранку, Доброго ранку і бда? сьогодні ми говоримо про відпустку. Час такий, що всі уже кудись збираються, так сказати, вже намилилися, вже втомилися. Літо тепло, і ми вже хочемо у відпустку. Але давайте поговоримо. Пані Альбіна, скажіть, наскільки взагалі важливо, чи потрібна відпустка? Чи може бути таке, що людина без відпустки себе буде добре почувати? Отпуск, безусловно, нужен каждому человеку, потому что это возможность восстановить свои физические и душевные силы. Работаем целый год, и вот пришло то самое время, когда нужно восстановиться и душевно, и морально, и физически отдохнуть, наполниться силой, набраться впечатлением, для того, чтобы потом холодными зимними вечерами вспоминать, что летом вот было море, песочек, либо отдых, для того, чтобы у нас были силы идти дальше, двигаться. Каждому человеку отпуск нужен, а, учитывая индивидуальные особенности, характер, темперамент, условия работы. Кто-то работает физически, кто-то интеллектуально, кто-то и то, и другое вместе. У каждого свои особенности планирования отпуска. А вот какие особенности? Вот человек, который занимается интеллектуальным трудом, какой ему ну, подходит отдых? И наоборот, человек, который занимается физическим трудом, какой ему Для того, чтобы максимально отдохнуть, нужно сменить деятельность. Соответственно, если мы занимаемся интеллектуальным трудом, то рекомендуется больше активный отдых. Но активный не сразу, прям максимальный. Но в то же время, чтобы это было и физическое тело, Какие-то передвижения, то есть однозначно смена деятельности. Для людей, которые работают физическим трудом, понятно, что им больше отдохнуть, поспать, насытиться витаминами. Но в то же время каждому человеку первые 2-3 дня отпуска это насытить свои базовые потребности. Отоспаться вдоволь, отъесться, возможно, кто-то не успевает на обед, на какие-то кофе-брейки, еще что-то, то есть максимально взять себе витаминчиков, клубнички, черешни, то есть для того, чтобы подготовить организм, чтобы было время к новым впечатлениям и физически быть готовым. А взагалі ми говоримо про літню відпустку. Це Так, ось, так важливо тільки влітку відпочивати, чи все ж можливо деякі люди відповідно до свого характеру, можливо, до професії, їм краще відпочивати не влітку, а в іншу пору року? Здесь індивідуальна, конечно, у особливість. Ну, В ідеалі відпочивати в зависимости від труда, то есть два раза в год это минимум. Ага. Что на отдых, у нас Некоторые працюють два раза в год. <laughs> Некоторые у нас ідуть январські праздники, Новий год, і це время тоже можно провести как отпуск. Но у нас він плавно переходить просто в празднование. То есть, хотя по сути, это тоже минимум. такой отпуск для того, чтобы восстановиться и к зиме там другие нюансы. То есть, но больше все-таки в нашей ментальности, в нашей культуре, в традициях мы привыкли отдыхать летом, потому что летом больше есть природных ресурсов. Это может быть и море, это может быть и дача, это может быть зеленый туризм. То есть больше возможности насытиться зимой, это тогда придется куда-то уже либо на лыже, зимой-снежок, либо же все-таки насыщаться солнышком в других странах. В нашей ментальности новогодние праздники праздновать так, что потом еще недели две требовалось на отдых от этих праздников, поэтому нужно брать Продолж, потом отпуск. Продолжена Да. Альбина, а вы сама путешествуете, вот вы говорите о путешествиях, как, какой вы сами отдых э, предпочитаете? В я, так как, в принципе, я работаю интеллектуально физически, как и многие люди, то есть соединяет. Поэтому и работая с людьми, мне необходимо каждые 2-3, в идеале там, 4 месяца отдыхать от людей. Отдыхать, уезжать и, конечно, то есть, выход где-то за пределы своих возможностей, за пределы границы. В идеале это, конечно, за границей. То есть путешествуем, это свободно, это доступно. И сейчас каждый может путешествовать и в любой уголочек Украины, и а, где-то уже за рубеж. То есть есть возможности. То есть самое главное – Ставить себе и планировать этот отдых. Отдых, отпуск обязательно это план. Если это путешествие, если это а, даже какая-то турпутевка, задавать себе вопрос, с какой целью я еду. Потому что как только мы пускаем на самотек наш отпуск, выходим после отпуска, как будто нигде и не были. Не отдохнувшие, не наполнившиеся, ресурсов, впечатлений нету. Поэтому любой отдых, неважно это путешествие за границу, либо нужно запланировать. Зачем я еду? Затем, чтобы восстановить здоровье, тогда нужно учитывать, что организм восстанавливается минимум 24 дня, в идеале все-таки 31. Тогда это, возможно, санаторий, либо база отдыха, где можно комплексно оздоровиться. Либо еду за яркими впечатлениями. Тогда планирую, с кем ехать, что с собой брать, какие места посещать, что я хочу. То есть однозначно нужно не, не пускать ни один день на самотек. То есть первые только три дня мы отдыхаем, потом максимально планируем. Видишь, все-таки важно планировать. А не так, купил билет куда-нибудь и поехал, думаю, ну, по дороге что-нибудь придумаю дальше. Ну, лучше, для кого-то, возможно, и так. То есть спонтанное да? путешествие тоже, но ну, здесь индивидуальные особенности. А, план это не значит, что нужно потом идти по плану. Мы же в плане потом и изменить mm -hmm. его. Но когда у нас есть план, психика наша так реагирует, что она как-то ну, да. чувствует себя спокойно. Нет паники. Нету паники, нет тревоги, а задача все-таки отпуска это восстановиться, наполниться и успокоиться набраться сил тоже дальше двигаться. А можно дома вид В домашних умовах никуда не выезжающих? А, в зависимости от сферы деятельности. Если человек постоянно работает до, до, на работе, практически не бывает дома. То есть Или командировки, и если часто. Командировки, да. И он соскучает за домом, то есть, ну, и понятно, что он уже тогда, ну, какой-то период, но все равно это 10 дней максимум. То есть потом все равно нужна смена деятельности. природа, деревья, солнце, то есть это витамины, это какой-то, возможно, адреналин для того, чтобы взбодриться в доме, можно восстановиться, но не наполниться. То есть очень важно... Дома, вот, дома часто з'являются оси прибирать еще здесь предремонтувать. Да, еще, да. это отпуск, что -то -то вариант любит. сделать ремонт. И, то есть, да, можно запланировать, но, опять же-таки, вначале отдохнуть, наполниться, сколько времени я буду уделять. И если я ремонт, то тогда добавить его немножко как-то эмоциональным. То есть клеим обои представляем, что мы там клеим новую свою жизнь. Сдираем обои, значит, там вспоминаем все какие-то свои негативные. То есть сделать из всего немножко такое более эмоциональное и впечатлительное событие для того, чтобы выйти... И как знаете, первый день отпуска приходит коллектив, и каждый начинает рассказывать. А у меня было то, а у меня то, <связывая> еще что-то. То есть, поэтому нужно насыщать максимально, это дает нам вот ту самую жизненную энергию для того, чтобы эмоционально ярко проводить дальше рабочие будни уже. А в чем в чем нельзя себе отказывать Вот категорически нельзя категорически, ну э, то, что даст маленькую шалость, знаете, когда э, мороженое на берегу моря, неважно, что оно в пять раз стоит дороже, оно самое вкусное, оно самое приятное. То есть себе нужно в эмоциях, во впечатлениях вот это нужно брать. Обязательно привозить с собой какие-то камушки, песочек с какого-то там. Даже если это потом деревья. со временем выбрасывается. Даже если со временем В какое-то время нам нужна эта память, это как якорное момент это следующий восстановления. От, следующий отпуск начнется с уборки и выбрасывания вот этого всего, что в прошлом. Все равно в этот а, тут, а можно проявить принесу. и креативности, создать из этого там какой-то калаш, <laughs> либо семейный альбом, наклеить эти камушки. То есть обязательно это время отпуск того, чтобы еще что-то а, научиться, возможно, чему-то новому, сделать какое-то доброе дело, а, покрасить возле подъезда лавочки, то есть сделать что-то еще для себя и для других людей. Это как вариант не обязательно, это туда ближе уже к концу отпуска, но в то же время, чтобы выйти вот с чувством «я отдохнул, я сделал что-то доброе, хорошее для себя, для души и для людей в то же время» можно научиться какому-то новому виду творчества, танца, то есть что-то приобрести, выйти за границы того, что уже было. Тогда это даст поток дальше двигаться намного эффективнее и больше достигать результатов. Но опять же, так, если человек работал физически, ему надо только восстановиться, он будет восстанавливаться, насыщать свой организм витаминами, солнцем, воздухом, природы, и ему достаточно будет и этого, он дальше будет физически. Для людей интеллектуально работающих, которым нужно постоянно стремиться вперед, двигаться, развиваться, им нужно впечатляться. Весь период отпуска. Максимум впечатлений. А є якісь поради, зважаючи на таку непросту ситуацію в нашій країні. Зараз багато людей дивляться новини, переживають в такому можливо, гіпротривожному стані. Чи можливо для них якісь поради для відпустки? Що їм варто зробити, щоб справді відпочити? Змінить зміну, якраз змінити місце, де вони знаходяться. Тобто, якраз в нашій країні є місце, де спокійно, де можна спокійно їхати либо на Західну Україну, то є путешествия, їхати на озера, на лісах, вийти із того, где вони знаходиться, того пространства, витает вот, ну, все-таки вот эта тревожная обстановка, то есть однозначно смещение. Просто когда мы переходим, то с нашими действиями мы уже совершенный организм по-другому себя чувствует. То есть однозначно это не повод того, чтобы совсем не отдыхать. То есть нужно выходить, нужно планировать, двигаться, ехать, а, учитывая свои возможности, учитывая какие-то финансовые есть ограничения, либо наоборот возможности, однозначно нужно путешествовать и отдыхать. Хотя бы по Украине, по области, по региону. Но для начала, как минимум, телевизор выключить. И обмажет да. информативный простир для себя, у себя дома. Это базовое, это mm. да. Информационные ресурсы для того, чтобы понять, чего я, в принципе, хочу и как я хочу провести этот отпуск. Тогда мы вспоминаем, что есть другие сферы деятельности. Если человек во время отпуска думает о работе, он не отдыхает. То есть мысли тоже должны быть перенаправлены на другие сферы. То есть мы должны переключиться из привычного образа жизни. То есть вспомните о своих желаниях, все равно придет тот же новый год, можно будет запланировать, есть где-то родственники присмотреть, кому можно поехать, может быть поехать к бабушке в селе, восстановиться, такой зеленый туризм, то есть вариантов довольно-таки много. Отпуск с отпуском, но мы о работе поговорим непосредственно. Вы представляете психологический центр Альта? Чем живет сейчас центр? Какие тренинги проходят? Ну, на данный момент коллектив центра психологии Альта -То тоже так плавно О, готовится да. к отпуску в то же время. Но одно из направлений, которое активно развито последние годы, это дистанционное образование. Поэтому пока люди другие в отпуске и мы в отпуске, мы продолжаем обучаться, развиваться. Сейчас активно очень много людей, которые ушли в отпуск, они занимаются своим развитием. Это при... дистанционно они обучаются и лидерским программам, и женским тренингам, и курсы психологической финансовой грамотности, что сейчас тоже немало актуально. Поэтому но местонахождение наше, как коллектива, не зависит от того, где находятся остальные наши а участники. Они тоже продолжают обучение. То есть активно все равно живет. Плюс проблемы и для развития, и роста всегда знают, куда приходить, и постоянно работаем. с есть лето только, только место меняется. А их психологи відпочивають? кроме того, еще обмажут с с людьми. Ну лично, наш, наш коллектив-то это опять же таки, путешествия, то есть мы путешествуем по Европе, по Востоку. Мы прямо коллективом, так? Коллективом, друзьями определенно уже есть компания свободных путешествий. Мы сами планируем за полгода, сами приобретаем. В авиакосты, билеты компании, то есть бронируем отели и сами планируем, что мы хотим, каких мы хотим получить впечатлений. Если нам нужно насытиться креативом, оригинальными идеями, мы знаем, что это Прибалтика, мы знаем, что это Вильнюс, мы уже там были, нам нравится. Если отдохнуть телом, душой, разумом, это есть любимые уже города и страны, там Милан, Италия, то есть там, где действительно нам нравится. И это отдых довольно-таки бюджетный, который может позволить себе простичные громадянин, если можно так сказать. И активно приглашаемся, тоже рассказываем, как можно самостоятельно запланировать себе отдых за пределы э, Украины. То есть так, чтобы это было спокойно и доступно, и с максимальным результатом. Хочется выпечевать. Да. Мы, тем не менее, продолжаем работать, но прощаемся с нашей сегодняшней гостью. Время у нас, как обычно, ограничено. У нас сегодня в гостях была психолог Альбина Печена. Огромное спасибо. Спасибо. Вы не переключайтесь, друзья, мы продолжаем.